Всем привет, с вами Бракикс, и сегодня мы будем смотреть э, бой обсидиона Голема против Голема Башни. Голем Башни отличается от э, обсидиона то, что в него здоровье, ну, в принципе, ничем, тем, что цель еще запускает фаерболы, и все. Давайте посмотрим. Блин, а я да так. Э, обсидианный голем э, справился с големом из башни. То давайте теперь посмотрим, справится ли ли обсидианный голем про за э, з двома или трьома такими големами. Упс. E, ну что ж, ми продолжаем. E, ладно, давайте сейчас голем все исправить. Даже с двумя големами э, Наш обсидиановый голем Справился Давайте поставим три голема И мы продолжаем Я поставил три голема башни Против одного обсидианового Давайте Ну я их бы Рассоединил чтобы они друг друга Не, не дамажили Да блин Даже тут они косячат Ай, ладно. Так. Самое главное, вы не трогайте. Все, давайте... Ага, три на месте. Ладно. Голем пошел. Хоча голема доволі багато хп. Я даже не знаю, хто виграє чи переможе Можете сейчас поставить видео на паузу, чи умре голем, чи нет. Все, даже с тремя э, големами э, башни справимся наш обсидионовый. И напоследок я решил э, поставить много зомби против э, этого голема. Э, но тут есть зомби с э, золотым мечом Видно. С, ну, с железным то -таки. Э, в броне и с мечом тоже. И вроде бы все. Ладно, давайте переступим. Зомби на него не хочет нападать. Ладно, я поставил э, 5 големов в башне против нашего голема. Значит, сейчас поднимемся. Не, мне кажется, это проигрыш нашего голема. Ладно, наша Галема все-таки победила 5 э, стражей башни. Ладно, всем пока. Если понравилось видео, поставь лайк.